Здорово, другие, снова я с вами, Серега. Короче говоря, сегодня поговорим. После двухнедельного простоя, как говорится, с работы вышел, вчера грэмчик махнул, вернее не махнул, опять скинул, закинул, проверил. Сейчас буду меточкой проверять. Вчера не смог запустить, Все произошло из-за течи антифриза, Потом дальше видео сниму, скажу, как проверить, Короче, ситуация такая. Завелся, поначалу поработал нормально, первые секунд 20-30, потом начались подстукивания, особенно на горячую. Я сейчас метки проверю, конечно, то, что я поставил. На клапана не особо похоже, раздается вот отсюда сверху, а не снутри. Но ситуация такая. Как проверить, вообще отличить гидрики это или клапана стучат? Во-первых, самое простое по меткам. Если метки у вас в порядке, у вас какие-то стуки, мы не будем брать какие-то попадания посторонних вещей. Но я имею в виду вообще для людей, которые не понимают, если у вас метки стоят, просто обратились, извините, проверьте, пожалуйста, метки. Если у вас метки в порядке, то есть все четко стоит, значит, соответственно, у вас по-любому гидрики уже стучат. Даже можете тут не гадать. Я подчеркиваю, если внутри поршня ничего не болтается. Я говорю, если сверху такой стук, знаете, как будто как вот такой вот. Примерно вот так вот очень похоже. Причем не хаотично, ровно, знаете, как вот тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, да? А работе, а может быть так. Вот типа вот такого, знаете, как бам-бам-бам-бам-бам-бам. И этот самый... Проверил сейчас гидрики. Гидрики, если кто хочет, берете отвертку и берете ветошь наконец. Объясняю для чего, чтобы не царапать вот эту поверхность. Аккуратненько наматываете толстым слоем и начинаете вот так вот, видите, где эти клапана наверх идут. Когда клапана наверх идут, соответственно говоря, берете и прожимаете его. Тын-тын-тын-тын-тын-тын. И вот так вот каждый гидрик. Естественно, не клапана наверх, извините, а когда кулачки распреда наверх смотрят. То есть, когда у вас есть зазор для того, чтобы проверить. Вот, к примеру, не как вот здесь вот утоплено, видите, там вы ничего не проверите. Но ситуация в чем? Желательно, когда вот кулачок вообще наверх смотрит, либо в бок. То есть, зафиксируйте, к примеру, что все кулачки наверх. То есть, берете колено, проворачиваете, оп. Видите, допустим, вот этот кулачок наверх смотрит, вот этот можно проверить, наверх смотрит. И вот этот более-менее тоже наверх смотрит, там плюс-минус. Этот нет, вниз. 3 вы можете проверить. 3 проверили, крутанули раз этот самый ремень ГРМ, в смысле, я имею в виду колено. Следующее там наверх поставили, наверх, я имею в виду, в диапазоне от 0 до 180, вот в этом диапазоне. Чтобы кулачок только вниз не смотрел, не утапливал. Вот как-то в этом диапазоне. И примерно нажимаете на на гидрик. Если же ведь они примерно нажимаются, примерно плюс-минус одинаковой силы, продавливаются, значит, они либо изношены адекватно все, либо в хорошем состоянии. Если же ведь, допустим, вот у меня здесь очень сильно гидрик прямо так жестко, прямо так идет, а допустим, вот здесь он довольно легко проваливается. Соответственно говоря, скорее всего, что этот гидрик уже то ли подошел, то ли еще подходит. Вообще гидрокомпенсатор, когда если вот в таком положении, как бы именно в самом верхнем, примерно вот в таком если он изношен, вы на него нажимаете, чуть ли вот так, знаете, с небольшим усилием, а он внутрь туда плинг проваливается. То есть, грубо говоря, резинка, которая внутри стоит, или пружинка с резинкой, неважно. Она уже настолько износилась, что при любом нажатии, оно получается как кулачок и делает. То есть вот кулачок, вот он ходит, грубо говоря, вот он нажимает на гидрик снизу, к примеру, вот так, мэнкс, и гидрокомпенсатор ходит вот так вот. А тут получается кулачок вот так вот делает нажатие, прошел дальше, а гидрик бам-бам-бам-бам, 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 вот что-то типа вот того делает. Поэтому и слышится такой не очень красивый, не очень приятный звук. И кажется, многие люди думают, что все, пизда клапана, ё-моё, все, блядь, капиталка. Нет, не всегда капиталка. Как проверить, я, ребят, сказал.
клапана просто так, если метки нормальные, и если ничего в двигатель не попадало, ручки шаловливо не ползали, клапана просто так стучать не могут. Ну вот. А если там что-то с поршневой случилось, да поверьте, у вас грохот будет такой, да еще вы даже это не услышите, а брам-брам-брам-брам-брам-брам, вот это такого вот будет все в разнос идти, там по двигателю сразу будет понятно. Ну вот, короче говоря, как-то так. Ну, я с такими гидриками, конечно, поезжу еще, ладно, не буду заниматься ерундой. Кстати, он в прошлый раз, я это, может быть, 2 недели не заводил, в прошлый раз, когда у меня он тоже, они начали выпендриваться, но вроде потом, видимо, масло туда попало хорошенько, но смазал, и через где-то недельку они перестали трещать, трепещать. Сейчас поезжу, посмотрю, может быть, действительно перестанут. Ну вот, но если нет, тогда новые, конечно, гидрики, блин, стоят, конечно, под заказ у нас в Питере 2 недели, 2 рубля, вот один такой гидрик стоит. Короче говоря, как-то так, друзья. Поэтому не есть очень хорошо. Ну, что тут могу сказать? В принципе, все. Голова у меня съемная, ну вот. Поэтому, соответственно говоря, конечно же, я буду... А что я буду? Ну, я буду этот самый смотреть по номеру головы, вот он номер головы от Аудюхи, и подбирать гидрики под него. Ну, какой он модели подходит. То есть у меня от Audi какой-то там. Ну вот. Понятно, что ВАК и Audi раньше вообще одно и то же было, но я имею в виду в плане того, что от Audi 80-ки, по-моему, у меня, или от Audi этой самой Сигара, башка у меня. Ну, поэтому вот такие дела, друзья. Ладно, спасибо, кто посмотрел мой канал, ну вот, и смотрит. Стараюсь приносить максимальную информацию нужную, с которой сталкивался я. Не стесняйтесь, ребята, делитесь опытом. Я никогда не говорю, что вы дебилы, ничего не знаете. Я уважаю любое мнение. Единственное, кто просьба, ребята, не учить. Вы можете свой опыт рассказывать, к примеру, было так, я с удовольствием выслушаю. А вот говорить, ты дурак, там ничего не умеешь, я всегда говорю, покажи как надо. Сними видео, покажи как надо. Поэтому требую на своем канале уважения ко всем. Потому что все когда-то начинали, все с чего-то пытались, ну вот. И неуважение других, я считаю, это просто буду лопать на канале. Ладно, спасибо, друзья, всего хорошего. Сейчас сниму видео про систему охлаждения. Тоже будет интересно. Пока.